Отказала печка первые 3 положения. На 4-м работает. Снимая нижнюю часть, полку под бардачком, вынимаем терморезистор. Вот этот. Вся причина, скорее всего, вот в этом термовыключателе. Термовыключатель или терморезистор. Сейчас поменяем и проверим. Так, ну вот сейчас мы будем менять этот терморезистор, или как он по-другому называется, предохранитель температурный. Так, вот он, как он называется у нас тут. ТФ 185. Температура 250 вольт, 10 ампер. Сделаем, как она у меня и была до этого. Просто накручена. Хорошенечко прижмем и все. Здесь тоже. Так, вот и все. Ну, это можно выбросить. Это тоже уже не пригодится. Ну, для меня придется подождать до утра, а вы увидите через пару секунд. Так, ну вот, я его и подключил. Сейчас будем пробовать. Включаем зажигание. И включаем печку. Первые обороты загудели. Вторые, третьи. Ну и 4-я напрямую. Вот и все. Цена вопроса, блин, 200 тенге.
Или в пределах 50 центов. И не надо покупать новый или бэушный с разбора. Спасибо за просмотр. Если не трудно, поставьте лайки.